если перекладина еще да ну посмотрим разом с до удар ударка жанова 1-0 уверенно уверенно забил как... Денис мяч по проблем У ну, кипера не сдается послызнулся просто стоял на месте и на ведь не стрибнул знаете как футболисты шутят говорят нервы вот обычно, когда мяч идет в один угол, а вратарь прыгает в другой, тоже в футбольном мире говорят. Вратарь угадал. И... Ну, понятно, что это юмор. Так, и Барантес. Барантес. Наступно допробыватым. Вот сколько я смотрю здесь удары с 11-метровых. Еще никто не попал в стойку или в перекладе. Барантес, можливо, на насылок добыты. Удар у него хороший. Бегает Барантес. Удар. И так само четко кладет мяч уху. Хорошо один забил. Один. Хорошо забил. Развел вратаря. И... Тоже э, Богатинов гадает. Гадает, да. Ну, как-то он ногами, кажется, показал. Ну, есть и пробитие. Смотрят на вратаря. Куда вратарь двинется. Игроки некоторые бьют э, с двух шагов. Вот шаг и удар. Чаще латиноамериканцы, так бьют пенальти. У них своя манера, у них еще пауза перед ударом. Голодюк пробывает, и снова никаких шансов. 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 Голкипер на русской команде даже не стрибает. Нам хватит время трансляции, если будут по 15, по 16 пенальти. Высочить. На всех высточить А что, были прецеденты? на Копа-дель-Соль. Нет, на Копа-дель-Соль не было. Погода только сделала двух финалистов чемпионы. Ну, не надо гадать, не надо гадать. Надо пытаться реагировать в ладони. Заранее было видно, да. Заранее было видно. И игроку было видно, уже вратарь двинулся. На краще игровой центр суна в первом тайме Фюре пробывает читко. Снова право пробывать у Карпат, у Каполовец идет, так? Каполовец Ткачук. Качук сегодня бил несколько раз. Были в нем, Прикла... принаймні, он уже натренировал удар. Удар по воротах, и теперь уже все в него складывается как найкраще. 3-2 чётко пробывает Качук. Ну, уже пора где-то не дрогнуть, может быть, норвежцам. Подряд три забили. Они как бы в догонялке играют по количеству забитых мячей. Это всегда психологически, но сложнее, я бы сказал. Ну, богатин. Удар! Гадает, гадает Продолжает гадать. Щитку забывая Дидрик Флетре. Три три, покиголки по рынать близко Не підійшли до того, щоб відбити якийсь удар, все ну, по різних кутах. Взагалі, 11 метрова це специфіка. Навіть а для, цікаво, для чи зараз вони будуть вже намагатись, ну Тут просто нереально зреагувати, якщо м'ячку. Це треба сподіватися на якусь помилку. Всі пробувають доволі сильно і точно. Ощіпка. Удар по і знову. без шансов пока в обеих командах вратарей. Щитка пробывает. Щитка а почти, почти не, по центру. Не сбил с пантеликой, стоит финт ногами в канале Грита И щитка все одно поклав туда, куда хотел. 4-3, четвертый удар будет в Олесуна. Потом остается уже до помилки. До первого помилки интересно было бы, если пробивалась вот попробовать на турнире 5 игроков Карпат бьют, а потом 5 игроков норвежской команды. Не через одного. Эррера. Автор забытого мяча в игровой час. Правый пробивает. Послезнулся, але... но тем, не тем не менее, менее забил. В падении, да? Первый игрок, который забил в падении. Опорная нога поехала, но... Я згадав матч андерлехт Партизан в кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Пригадуйте цю історію, коли у нас в домашній арені футболіст Андерлехта разів три, здається, били вищий воріт, тому що всі, всі ковзали, опорна нога у всіх їхала, і вони всі в подібному стилі прибували, як ерера. Удар по воротах! Забиває цей м'яч Тубіч, хоча. без проблем вода в напрямок вода в напрямок голкипер крит и буст ну карпаты пока все свои пять забили ну богатина в разок по удару надо среагировать и будет все нормально гадать Скири, это как раз футболистки выше на остан вроде бы все все как должно было быть ну конечно обидно конечно прямо петли там мяч пролезнул проковзнов и потику дуже близки но то еще ведь будет что же рахунок 55 перша пятерка на вывала пары мостя и зараз будут пробывать до першої поразки. До першого на точно удар. Тьяго до мяча подходит сюда, декарпап. Позволяет Удар. лучше. Без шансов. Без шансов. Тьяго прекрасный пробил. Все, в боковую сетку, по-моему, Сильно. Да, ну что сделаешь? тут захочешь поймать, даже если угадаешь, не успеешь среагировать. Времени броска не хватит. Шестый удар у Лесуна. Напряжение возрастает, все догоняют и догоняют. Удар с забываем. Також нерви доволі міцні в захисників, як бачимо. Б'ють вони не гірше за напарників. Ну, представляєте, Скоро... всі от так б'ють, б'ють і концовку доходять, потім вже до вот. тренерів, до масажистів, до обслужуючих персонал. Ну, там, ви знаєте, перевага... не, тут вратарь вратарю. Ще. Перевага, Сергію, все одно буде в нарвасті, тому що там болівальників більше. Там більше людей кому можна буде пробувати. Тополовец. Удар. Кладет мяч. Усид говорит. 7-6. Карпаты снова Попереду на один гол. Так само свежие футболисты у команды пробывают четко. Пенальти. Ну что ж, голкиперы, не скажем, что ганглятся, Вот, вот так, але... так, такое впечатление, что вот я могу сказать о норвежском голкипере. Он не хочет такое впечатление поймать мяч. Он специально уворачивается от мяча. Практически все было забито. Он в одну сторону, мяч в другую. Торопится немножко. Торопится с тем, кто будет угадать. Доллас. Еще один закосник. Удар. И баре пенальти. Мартин Богатино. мы поздравляем молодец. Карпаты с выходом в финал. Карпаты И... выходят так, до финала, где встретятся с победителем пары Шахтар Русенбор. 2-1. Вот, видимо, тренировка. 3...